So the whole purpose, whole understanding is that we create these different realms, like a hell realm, hungry ghost, animal realm, when we lose in touch with ourselves. Главное понимание состоит в том, что когда мы теряем контакт с самими собой, то мы создаем вот эти различные миры, мир ада, мир голодных духов и так далее. So just for example, a person, the hell realm, okay? Например, если человек находится в мире ада, emotion, anger. Если его эмоция злость, so person who's very angry, there's a lot of anger. Если у человека много злости, in one individual, то если даже это один человек, of a collective, a family in which there's a lot of anger, или если это какой-то коллектив, семья, где много злости, within and toward each other, у них много злости и внутри, и по отношению друг к другу, a group of people, то есть группа людей, there's a lot of anger, там много злости, a country, where there's a lot of anger, или же может быть целая страна, где много злости, maybe the whole country is built based on anger, или может быть даже вся страна построена на основе злости, defending, protecting, то есть она от кого-то все время защищается, есть склонность к разрушению. So from one individual to whole entire country, и от одного человека ко всей стране could be built. Это может образовываться. But nobody likes it. Но никому это не нравится. It's not fun. Это не весело. That much anger. Чувствовать так много злости. Breathe through anger. Дышать через злость. See the world through the anger. Видеть мир через злость. I mean, sometimes you see that. You see, you go walk in the street, people look at you like that. I mean, nothing. They're looking at everything like that. So you take personal, but you feel compassion to them because they're seeing. That's all what they're seeing. Иногда на улице можно встретить человека, который так на вас почему-то гневно посмотрит, и вы можете принять это как-то на свой счет, но на самом деле он на все так смотрит, он в таком состоянии находится. They are very much disconnected. То есть он очень в большой степени лишен связи. That is the outcome of disconnection. И это результат вот такой потери связи. And when we notice that, и когда мы это замечаем, we say, "Oh, I feel so much anger." Мы говорим: "О, я так охвачен злостью." Oh, I feel anger toward my wife. I feel anger toward my children, my friends. Я злюсь на свою жену, на детей, на друзей. Oh, I don't like that. Мне это не нравится. I'm angry at myself doing that. И я сам злюсь из-за этого. I need you to love. Мне нужно научиться любить. I'm trying to love. Я стараюсь любить. I'm trying to love. Я стараюсь любить. I'm saying nice things. Я говорю приятные вещи. Do something for them. Стараюсь делать что-то для них. But I'm suffering also doing that. Но когда я это делаю, я тоже страдаю. Because I'm suffering when I'm trying to be nice. I'm suffering when I'm loving somebody. Потому что когда я кого-то люблю, когда я стараюсь делать что-то хорошее, я тоже страдаю. I'm suffering when I'm even trying to help somebody. Я даже когда пытаюсь помочь кому-то, страдаю. Because that love, that words, those work is not coming from right place. Потому что вот эта любовь, эти слова, эти дела, они проистекают не откуда должны бы. It's coming from obligation. Они происходят из обязательства, social pressure, из социального давления, religious ethics, из какой-то морали, but it's этики. not coming from my heart. Но не из сердца. Not coming from me. Не из меня, не от меня. Because how it can come from me when I don't know who I am, I don't feel the connection to myself. Но если я не знаю, кто я, если я не ощущаю связи с собой, то как это может происходить от меня, из меня? So I'm suffering when I'm doing the wrong thing. I'm suffering when I'm doing the right thing. И таким образом я страдаю, когда делаю что-то неправильное, и также страдаю, когда делаю что-то правильное. You see that all the time. Это можно видеть все время. Of course, when people are angry and doing negative things, we know that. But even then, sometimes they are doing the right thing. They're not better. They're not much better. И, конечно, когда люди злятся и делают что-то негативное, то мы это сразу видим. Но даже когда они делают что-то правильное, у них состояние не намного лучше. Because they're disconnected. Потому что у них нет связи. They're not aware of themselves.
Они не осознают They себя, don't have that self-realization. у них нет самопостижения, They don't feel the connection to themselves. они не чувствуют связи с собой. Same thing, if you look in like a hungry goose, for example. И то же самое, если посмотреть на голодных духов. What is the characteristic of hungry ghosts? It's want more. Какова характеристика голодных духов? Все время хотеть больше. More. Больше. You know this word more? Вы знаете это слово «больше»? Еще больше. Want more. Хочу еще, хочу More. больше. More this, more that. Больше того, больше этого. Think about what more you want. И подумайте, чего еще, чего больше вы хотели бы. More peace. Больше more покоя, love, больше любви, more money, больше денег, more fame, больше славы, status, больше статус, выше статус. more of many things. То есть больше многого. But who wants that more? You don't know. Но кто хочет этого чего-то больше, вы не знаете. But when what you have it, there's no appreciation. И когда у вас это появляется, это есть, то вы это и не цените. More is the way to feel suffer. То есть вот это больше еще это способ страдания. Know what you have is the way to feel joy. А знать то, что у вас есть, это способ чувствовать радость. You can only ask for more what you don't have, and what you don't have always produce suffering. То есть вы можете просить больше лишь того, чего у вас нет, а то, чего у вас нет, всегда будет заставлять вас страдать. So, as we said earlier, your list. И, как мы уже говорили, ваш список. Just imagine somebody comes to you saying, okay, we'll give you what you want. Просто представьте себе, кто-то к вам подходит и говорит: хорошо, мы вам дадим все, что вы хотите. We'll give you the job you want, Мы дадим тебе работу, которую ты хочешь, the money you want, денег сколько хочешь, friends you want, друзей, которых ты хочешь. today. Сегодня. Just imagine. Просто представьте себе. Couple of years later, И спустя пару лет if we'll see you again, он снова к вам придет we'll say, how are you? и спросит, как дела. It's possible, not, you might be same situation. И есть вероятность, что вы будете в той же самой Not ситуации, happy, несчастливы, want more, и хотите чего-то больше, or unhappier, или еще более несчастливы, not able to deal with what you had. не способны обращаться с тем, что у вас есть. Because you don't know you don't know how to have. Потому что вы не знаете, как это иметь, что значит иметь You know это. how to suffer with what you don't have, but you don't know how to have or how to happy with what you have. То есть вы умеете That you don't know. страдать от того, что у вас чего-то нет, но вы не умеете радоваться тому, что у вас есть. So this person, after 3 years, is same position. И вот этот человек через 3 года оказывается в той же ситуации. So this more has nothing to do with needing more. It's only a simple manifestation of disconnectedness. Also, it's the same point. И вот это больше еще, это не действительно потребность в чем-то большем, а это как раз признак, симптом отсутствия связи с собой. There's one single answer И есть только один ответ to find yourself, the connection to yourself. найти себя, связь с собой. And maybe somebody says, okay, if I find connection with myself, can I get money? И, может быть, кто-то на это скажет: хорошо, если я найду связь с собой, у меня появятся деньги. This will pay my bill? Смогу ли я оплатить свои счета? Yes. Да. If you need money, Если вам нужны you will find money. деньги, то вы найдете деньги. If you don't need money, Если вам не нужны you will деньги, not find money вы не найдете деньги. if you are connected to yourself. Если вы связаны сами с собой. Connection to yourself gives a life a right answer and right situations. Связь с самим собой создает нужные ситуации и нужные ответы в жизни. For example, Например, you might have it what you wanted, вы можете сказать, что у вас могло бы появиться то, чего вы хотите, because you work for it, потому что вы ради этого because работаете, you fight for it, потому что вы ради этого because you боретесь, suffered for it, страдаете because ради you have этого. sacrificed so many things. Вы очень многим пожертвовали ради этого. But do you really need that? Но действительно ли вам это That's a нужно? bigger question. Это большой вопрос. Maybe you never needed what you have. Может быть, вам никогда и не было нужно то, что у вас появилось. Maybe you destroy so many things
in order to have what you have. И, может быть, вы разрушили очень много ради того, And чтобы у those вас things are more you needed than what you появилось have. то, что у вас появилось, а вот то, что вы разрушили, вам нужно было гораздо больше, чем вот это, то, что появилось. Who knows that? Кто это знает? But we think Но мы думаем, our thoughts, наши мысли, our fears, наши страхи, our hungry ghosts, dissatisfaction, наша неудовлетворенность голодных духов, our need, наша потребность. we think we need something. Мы думаем, что нам что-то But we нужно, don't know for sure is that true or not. но мы наверняка не знаем, так это или нет. But one thing is true, Но одно верно, when you are connected to yourself, когда вы связаны с собой, when you are being yourself, когда вы являетесь you собой, do feel и вы действительно чувствуете complete. себя такими полными, It's called body of completion, это называется тело, body of perfection. тело совершенства или тело полноты, You feel. And perfection includes what? то совершенство включает в себя что? Includes everything you say. Оно включает в себя что вы, все, что вы сказали. Typically, like I think things that we think, like a friendship. Вот типично, что о чем мы обычно думаем, например, дружба. It seems a very big issue in the West, the loneliness and isolation. Похоже, что на Западе это большая тема, одиночество, изоляция. You're living with so many people, but you're feeling very alone. Люди живут, вокруг них так много других людей, но они чувствуют себя одинокими. You're looking for somebody. Они ищут кого-то. In the mood of search. Они вот в режиме поиска, в настроении поиска. Because you're lonely. Потому что они одиноки. It's interesting, right? Sometimes you see like in the restaurants and things like that, a couple. Это интересно, иногда можно в ресторане увидеть пару. You see very quiet. Они тихо сидят. They look like bored with each other. И похоже, что они друг другу надоели. Nothing to say. Им нечего друг другу сказать. But they're together. Ну, они вместе. Maybe they came to holiday. Может быть, они поехали в отпуск. They're looking for somebody. И они ищут кого-то. They're together, but they're looking for somebody. Они вместе, но они ищут кого-то. And they talk with the next table. И они разговаривают с So соседом, much to say. с кем-то за соседним столиком, и очень много Smile находится, comes back, excitement comes back. They share stories. They talk. находится много чего сказать, они возбужденно о чем-то рассказывают, очень много находится общих тем и так далее. Which they did not have among themselves. А между ними этого нет. It's a typical sign. Это типичный признак, They're lonely. что они They're одиноки. with somebody. They're lonely. Они с кем-то, но они одиноки. They're still searching. Они все еще ищут. So they cannot find somebody. И они не могут найти кого-то. There's no way to find. Нет такого способа найти, Unless you found yourself. если они не найдут себя. When you find yourself, Когда вы находите себя, if you find somebody. то вы находите кого-то. And even you did not find somebody, И даже если вы не находите you кого-то, don't miss. то это не так, что вам этого не And if you хватает. did find somebody, А если вы действительно находите You're кого-то, happy. то вы счастливы. you're happy with somebody, you're happy without somebody. Вы счастливы с кем-то, вы счастливы без кого-то, Because you are happy. потому что вы счастливы. Because you found you. Потому что вы нашли вас. Look characteristic of people. Посмотрите на характеристики людей, Or look characteristic of yourself. или посмотрите на свою When you're with характеристику. somebody Когда вы с кем-то and long enough, и достаточно долго, you feel, I need a space. у вас возникает чувство «мне нужно пространство». I need a space. Мне нужно пространство. That people say like that, right? Люди так говорят, да? I need a freedom. Мне нужна свобода. From what? От чего? From my husband, from my wife, От моего мужа, от моей From my жены, kids. от моих детей, from my work. от моей работы. Usually in Dharma we don't say freedom from that, we say freedom from ignorance. А в Дхарме мы не говорим о свободе от этого, а мы говорим о свободе от неведения. These poor people, they love you, why you want freedom from them? Эти бедные люди вас любят, и зачем им нужна свобода от них? But you feel, I need a freedom from them. I need a freedom from them. Ну, вам кажется, что вам нужна свобода от них. Then maybe happens from some circumstances, they say, okay, you want a freedom, go now.
И может случиться так, что они скажут вам в каких-то обстоятельствах, тебе нужна свобода, ну так и уходи, и они вас прогонят или сами от вас уйдут, и у вас появляется вся свобода, какая вам нужна. И тогда вы боитесь свободы. Вы боитесь пространства. Вы боитесь, что вы одиноки. You're sad, you're suffering. И вы печальны, вы страдаете. And soon you realize you're looking for again. И вскоре замечаете, что вы опять кого-то ищете. So some people suffer. И некоторые люди страдают. They suffer with. Страдают с кем-то. With wealth. Они страдают с богатством. With friends. С друзьями. With work. С работой. With status. Со статусом. These same people can suffer without it. Ну, те же самые люди могут страдать без всего этого. So it's very unlucky. Это очень неудачная ситуация. It's simply a sign of disconnectedness again. Потому что это просто признак отсутствия связи с собой. Those who are lucky, если кому-то везет, those who are more connected to themselves, у которых есть больше такой связи с собой, happy without relationship. Они вполне счастливы и без взаимоотношений, без партнера. They're happy. Они счастливы. They're enjoying their freedom. Они наслаждаются своей свободой. They go there where they wanted to go, do whatever they wanted to do. They're enjoying their freedom. Они ездят куда хотят, делают что хотят, наслаждаются свободой. When other people see somebody is very happy, they attract. И когда другие люди видят такого счастливого человека, happiness is like a magnetic. Everybody follows. То это их притягивает, то есть это как магнит, то есть всех притягивает счастливый, довольный человек. When they see somebody is coming toward them, they're happy with that also. А когда этот человек видит, что кто-то к нему идет, то он тоже счастлив. So they are happy with, they are happy without. И таким образом он счастлив и с кем-то, и без кого-то, потому что он счастлив. So this is important to understand. It has something to do with self-realization. This is the connection to ourselves. И это связано с самопостижением, со связью с самим собой. So if you are looking for love in hell realm, если вы ищете любви в мире ада, look for yourself. То сначала найдите себя. And you'll find love. И тогда все прояснится. If you're trying to look for generosity in the hungry ghosts, если же вы ищете щедрость среди голодных духов, or some sense of satisfaction, wealth, valued, какого-то чувства удовлетворенности или достоинства, find yourself. Найдите себя. Then you feel the worthiness. И тогда вы почувствуете, появится у вас чувство собственного достоинства, по собственной ценности. And you attract necessary wealth, necessary whatever. И вы будете тогда привлекать необходимое богатство и все, что вам нужно. Animal realm. В мире животных it's like ignorance and doubt. Это неведение и сомнение. Of course we know what doubt means, right? Конечно, мы знаем, что такое сомнение. Should I do this job? Shouldn't I do this job? Взяться мне за эту работу или не взяться? Should I move away? Shouldn't move? Съехать мне или не съехать? Should I be with this person, not be with this person? Быть мне с ним или не быть? Doubts. Сомнения. Many doubts. Много сомнений. It's changing. То есть это такая переменчивость. If somebody is not nice to you, doubt that person. Если кто-то с вами неприятно общается, разговаривает, вы начинаете сомневаться, думать, этот человек нехороший. А у меня появляется вопрос, сомнение. А если кто-то с вами очень хорошо обращается, то вы опять думаете, я не очень уверен в этом человеке. Слишком уж он хорошо со мной обращается. If somebody talks, you doubt. If somebody is silent, you doubt. Если кто-то говорит, вы сомневаетесь, кто-то молчит, вы сомневаетесь. You see the world through doubts. То есть вы видите мир через сомнения. Everything doubt. То есть во всем сомневаетесь. Why? Почему? Because you doubt yourself. Потому что вы сомневаетесь в себе. So living a life with doubts Итак, is not fun. Жить с таким множеством сомнений неприятно, не весело.
living a life with confidence, even it's riskier, it's fun. А жить с уверенностью, даже если это более рискованно, это весело, приятно. There's no doubt. Да, тогда нет сомнений. A confidence. А есть уверенность. A certainty and a trust and confidence has nothing to do with the particular outcomes. It's a state of being. Такая уверенность, доверие, они не связаны с какими-то результатами, а это просто наше состояние. You know, one time one woman told me, she said, she's sick, she's dying. She said, now I tried this medicine, that medicine, everything, and she said, now I'm trying this one finally. And I said, if this helped me, I trust. If this doesn't help me, I trust. If whatever meant to be, I trust. Вот однажды мне одна женщина сказала, что вот она была тяжело больна и близка к смерти, и она перепробовала разные лекарства, и, наконец, когда она пробовала очередное лекарство, она сказала так: если оно мне поможет, я все равно буду этому доверять, не поможет, все равно буду доверять. I thought it was wonderful, no? Я подумал, чудесно. She win-win. She's going to win either case. Она, потому что в любом случае выиграет. Like when I was in a hot spring, right? Когда я был в этих горячих источниках. If I lose my wallet, если я потеряю свой кошелек, I win. Я выиграю. If I did not lose the wallet, I win. Не потеряю, тоже выиграю. I win that moment of my life. То есть я выигрываю в этот момент своей жизни. Has nothing to do with losing something. И это никак не связано с потерей чего-то. I win. Я выигрываю. So that kind of victory, и вот такая победа, finding yourself is the victory, not finding your wallet back. Найти себя — это победа, а не вернуть себе кошелек. Or specific situation back. Или какую-то ситуацию. Finding yourself back. Вернуть себя, найти себя снова — это победа. You can find somebody, lose yourself. Можно найти кого-то и потерять себя. Is it worth? Стоит ли это делать? So the doubt is like that. И вот это свойство сомнения. Jealousy, pride, all are same. So all these 6 different realms, they are manifestation of disconnectedness. Ревность, гордость, они тоже похожи на, и это состояние тоже похоже на предыдущее. И вот все эти 6 миров, они являются проявлением потери, результатом потери связи с собой. In the end, it's about disconnection, losing oneself, and suffering. То есть в конечном счете мы приходим к тому, что мы теряем связь с собой и страдаем. Or finding oneself, connecting with oneself, and finding the source of everything in life. Или же мы находим себя, устанавливаем связь с собой и обретаем источник всего в жизни. It's not much different. Это не намного. You know, somebody who is how you say, like in a very poor country, not having enough to eat, and you know, like a kind of being violent and suffering. And then somebody who's in the Wall Street, the highest executive or highest banking system, and lost in the greediness and suffering and going to the prison, and incredible. What is the difference? То есть разница небольшая. Например, если взять человека, который живет в бедной стране и страдает от нехватки еды, от насилия и так далее, или же если взять человека, который живет в Нью-Йорке и там у него лучший банк на Уолл-стрит, но он из-за жадности затем окажется в тюрьме, то вот разница между этими ситуациями не такая большая. It's a hungry ghost. Это голодные духи. You know, in some way, it's kind of bigger scale, no?
The collapses of financial structure or collapses of finance, like all this. It's the biggest scale of hungry ghosts, no? Biggest skill. Scale. Scale. И, в принципе, даже вот такой развал финансовой структуры, это, можно сказать, что это высший уровень, то есть самое, как сказать, типичное проявление голодных духов, мира голодных духов. The sense of lost, suffering, disconnectedness. То есть там есть ощущение потери, страдания, отсутствие связи, то же самое. So the answer is, the most valuable things in life is to find yourself. Итак, ответ в том, что самое ценное в жизни – это найти себя. And when you find yourself, you will find everything what you needed in its best way. Когда вы находите себя, то вы также обретаете все, что вам нужно, и в наилучшем виде доверяете этому. That makes sense? Это понятно?